Привет! Вы смотрите аксиому любви. И сегодня мы поговорим о том, каких женщин мужчины выбирают в жены. Практически каждый мужчина к браку подходит серьезно. Это важный и ответственный шаг. Поэтому они, прежде чем решиться на этот шаг, очень долго мечутся, ищут себе вторую половинку и, конечно же, хотят, чтобы их жена соответствовала их потребностям. Давайте подробнее рассмотрим, какими качествами обладает идеальная жена для создания семьи в глазах мужчины. Хлопець, дивлячись на їхню поведінку, вони розглядають просто-напросто Як дівчину, як елемент сексуального задоволення, тому що дівчата одягаються дуже часто так визиваючи, тобто відкриваючи певні частини тіла, а це хлопців, звичайно що приваблює. Взагалі странно, що пані задають собі такий стільки замечательних дівчат. Може бути ви один із тих, хто уділяє многоположного пола, такий дійсно вибрати спутницю життя. Хоча і дівчинки у нас не промах, зачастую зараз і агальоною внішністю не дають мужчинам розглядати в собі порядочну женщину, хазяйку і потенціальною мать. Чоловіча психологія трішечки інша. Коли хлопець дивиться на поведінку такої дівчини, він просто-напросто розглядає її як елемент своєї розваги, що він просто-напросто може деякий час розважитись і просто-напросто її потім залишити. Тому що така поведінка, вона насторожує хлопців. Тому що якщо вона веде себе таким чином з ним, то значить вона може себе вести з таким самим чином і з іншим хлопцем. Тобто, це вже як підсвідома така зрада відбувається, і хлопці бояться. таких девчат, тому они до них, как говорят, ставятся с особым таким подходом, как просто провести час, разважитесь и на том все. Может быть, вам это уже давно знакомо, но все-таки повторю непреложную истину, касающуюся правильного выбора. Христианская молодежь с большой осторожностью должна выбирать себе друзей и спутников жизни. Остерегайтесь, чтобы то, что вы считаете чистым золотом, не оказалось бы низкопробным металлом. Взвешивайте всякое чувство и отметайте каждую черту характера у того человека, с которым которым вы намереваетесь связать свою судьбу. Этот шаг является одним из самых важных в вашей жизни. Еще наши бабушки учили в детстве, до свадьбы смотри в оба, после сквозь пальцы. И с каждым новым браком эта истина подтверждается. На самом деле, каждый парень, который планирует про семью, если он, конечно, серьезный, ищет девушку, которая скромную який бы он видел э, будущую хорошую матерью для своих детей, которая бы была хорошей дома бы хорошей одному господину, которая бы про него. Женская верность. Обратившись к статистике, мы выяснили, что современные мужчины ждут от женщины уже не пирожковой красоты, а верности, заботы и поддержки. Так ли изменились мужчины, что теперь им не важно, кто был рядом, только бы была верна и ласкова. На самом же деле, все старо, как мир, но именно от этого все так просто и сложно одновременно. Женская забота. Заботясь о мужчине, вы вселяете в него уверенность. Уверенность в себе, в ваших отношениях, в ваших чувствах. Ведь когда вы заботитесь, вы проявляете свою любовь и нежность к мужчине. Женская забота для мужчины как отдушина. Они могут расслабиться, отдохнуть, почувствовать свою нужность вам и вашу любовь к себе. Это придает мужчине силы. Поддержка. Мужчины, несмотря на свою самостоятельность и независимость, нуждаются в поддержке женщины. Им нужна похвала, слова, которые могут их ободрить, внушить им уверенность в себе. Женская поддержка является огромным стимулом для мужчины и женщины, которые всегда и во всем поддерживают своих мужей и становятся счастливыми женами. Потому что для этих женщин мужчины готовы свернуть горы. Они будут делать все, чтобы оправдать надежды своей любимой женщины, не подвести ее веру в него и дать ей все, что она только пожелает. Таким образом, мужчины в своей жене хотят видеть надежную опору, которая никогда не подведет и сделает все для своего мужа. И если вы не обладаете внешностью фотомодели и поварскими талантами, он все равно женится именно на вас, так как будет уверен в том, что вы станете ему верной спутницей и опорой в жизни. На этом я с вами прощаюсь, но помните, нельзя найти счастье в браке, если вы не принесете его с собой. С вами была рубрика Аксиома любви и я, ее ведущая Алена Козленко. Пока!